Сегодня и завтра на одной теме. Что мешает осуществлению своему призванию? Что мешает? Я хочу вам дать 10 или 12 пунктов того, что мешает осуществлять свое призвание в жизни. Что мешает человеку реализовываться в жизни. Что мешает человеку быть тем, кем он призван быть здесь на земле. Что может мешать человеку состояться как личность? С понедельника мы разбираемся в том, что у нас есть призвание, что мы призваны быть великими людьми. И мы выяснили, как нам распознать свое призвание, к чему мы призваны. И я знаю, что те, которые ходили, уже должны знать ответы сейчас. Чтобы каждый уже должен знать, к чему он сам призван. Мы уже рассмотрели, как осуществлять это призвание, как высвободить, как реализовывать себя в жизни. Сейчас, что может мешать вам реализовывать себе, это то, о чем мы будем проповедовать. Что может мешать нам реализовывать себя в жизни? Первое, что чаще всего мешает людям осуществлять то, к чему они призваны, это не есть неблагоприятные обстоятельства вокруг них. Очень часто, если вы спросите у кого-то, почему ты не состоялся, почему ты не можешь состояться, что тебя мешает? Или что тебе мешает быть тем, кем ты хочешь быть? Очень часто люди говорят, что я не в том доме родился, я не в той семье родился, моя папа не та, или у меня вообще без папы, без отца, без мамы. Кто-то скажет, у нас страна не та вообще, у нас вообще экономика не та, или правительство ничто, или никто меня не учил, я не знаю, что люди еще говорят. У меня врагов много, или что-то, денег нет, это самое. У меня денег нет, или того нет, чего-то не хватает. Это все отговоры. Теперь пишите, самая первая причина, что мешает людям состояться в жизни и быть тем, кем они призваны быть, это не есть внешние обстоятельства, это не есть обстоятельства или ситуации, неблагополучные обстоятельства, или отрицательные ситуации вокруг нас. Но причина не в обстоятельствах неблагоприятных, а причина в том, как мы часто воспринимаем и реагируем на те неблагоприятные обстоятельства и ситуации, которые происходят вокруг нас и с нами. Проблема не эти неблагоприятные условия, не эти обстоятельства неблагоприятные или противные нам, но что? Наши реакции, наше отношение. Допустим, кто-то сказал, у меня нету отца, не было кому мне воспитывать. Это ерунда вообще. У меня нету мамы, или не было кому мне воспитывать. Или что-то, я не знаю. Или я жил не в той стране. Если эта страна была бы виновата, никто бы не состоялся в этой стране. Но куча людей состоялись. Без отца и без мамы вырос. Ну что? Я сам без отца и без мамы вырос. Допустим, у меня нету денег. Я знаю, что я призван Богом, но денег нет. А деньгах вообще и призвание. Давайте я вам что-то скажу о деньгах и призвании. Если ты знаешь твое призвание, к чему ты призван, и ты есть верующий в всемогущего Бога, поймите одно, слушайте сюда, и напишите обязательно. То, что у тебя есть сегодня, достаточно, чтобы стать тем, кем ты призван быть. Любое, что у тебя есть сегодня,
достаточно для тебя, чтобы ты стал тем, кем ты призван быть. То, что у тебя есть сегодня. Вы скажете, ну, слушай, вы 5 гривен всего лишь. Если Бог видел, что у тебя всего лишь 5 гривен, и все равно доверил тебе призвание, как вы думаете, он глупый, дурак, чтобы это сделал, или он что-то знает, чего ты не знаешь? Я вам говорю на 100%. Бог, который призвал вас, несмотря на то, что он знает, что у вас нет денег, что-то знает. А я тоже знал, что Бог знает. Почему? Потому что относительно денег, да, слушайте внимательно, и вам надо все это писать. Потому что Бог знает, во-первых, что все великое начинается с малого. Поэтому все маленькое, что у тебя есть сейчас, или начало того, что у тебя есть, достаточно, чтобы стать и быть тем, кем ты должен быть. Потому что никогда ничего большого не рождается большим. Ничего не рождается большим. Вот почему Слово Божье говорит нам, может быть, вам интересно знать, что Слово Божье говорит, не пренебрегайте какой? Маленькое начало. Бог говорит, не пренебрегайте малое начинание. Напишите. От Луки Иисус говорит, что не бойтесь малостада, или как там, малое стадо, ибо это желание, это воля Отца вашего Небесного. Он благоволит. Самое главное дать вам. Отец ваш Небесный благоволит дать вам. Если Бог призвал вам, это его благоволение. Все, что вам надо. Благоволение Божье. Я призван Богом. Поэтому, если у меня нет денег сегодня, чтобы стать кем я должен быть, значит, завтра будет. Самое главное, что я знал, что я призван. Бог, который меня призвал на это, тоже в курсе. Поэтому то, что у меня есть маленькое, я верю ему, что он это умножит, чтобы я стал, кем я должен стать. Допустим, наша церковь сейчас только за аренды прошлый год мы заплатили, только за Королова, возьмем Королова, дека Королова, сколько мы заплатили, Наташа? 65 тысяч долларов. 65 тысяч долларов только за Королова. В один год. А у нас еще 7. Вы слушайте сюда. У нас еще 7 зала в городе. Это деньги? Деньги. Допустим, на обслуживание машин только в прошлом году мы затратили 25 тысяч долларов. Обслуживание и так далее. На почту мы заплатили 10 тысяч долларов. На приглашение, конференции и так далее. Телеграммы, почты, все эти вещи. Разве это не деньги? Деньги. Но Юрий Иванович, там, пожалуйста. А? Иди сюда. Пускай он скажет вам, как вы начали церковь. Когда я начал церковь, у меня не было 10 долларов. Если мы начали эту церковь, сейчас все это мы говорим, я говорю, что когда я начал эту церковь, у меня не было 10 долларов. И сейчас только тратим на машины, на аренды, а на телевидении я даже не хочу говорить. Или на газете. Слава Богу. Почему я его позвал? Он был администратором первым. Ему пришлось многого пережить. Я могу только в 2 словах сказать. Когда пастор сейчас говорил, здесь, я желаю, Бог сидит, я говорю, вот бы, раньше мне сказали хотя бы 1000-ную часть этого. Короче, у нас в течение
1,5 лет у нас были только одни долги. Больше ничего не было. Один Бог только знает, как мы двигались. Вот. И когда пастору нужно было что-то платить, как-то оплачивать, потому что он вообще отказался от телевидения, работать там. И я знал, что он спит где-то под койкой или на койке, я даже не знаю, где он сам спал в этом какой-то. И приехал американец, спонсор по телевидению. Но он знал его. И я подошел к нему и говорю: а как вы платите пастырям? Он говорит: ну, я вам сейчас расскажу, а сколько у вас есть денег? Я говорю: нет вообще. Он говорит: ну, для начала $50. Я говорю: да вы что? У нас, я говорю, $500 долга. Он говорит: тогда я не знаю. Вот. И, в общем, суммы непонятные какие-то сегодня, сейчас. У меня в голове не умещаются они. Я когда подписываюсь сейчас, я просто смотрю, думаю: боже мой. Поэтому я верю, что просто такие вещи, они, подбадривают, взбадривают. Потому что если за 5 лет какие-то сотни тысяч идут, и они же с неба не падают, ни одного спонсора за все время, с самого начала. Ни разу, ни одного спонсора у нас не было. Теперь уже дают деньги. Кто-то поощряет. Бог, слава Богу за этих людей. Просто Бог им воздаст, конечно, 100-кратно. Но никогда не обращался пастор никому. Я знаю это, потому что я в течение 1,5 лет занимался этими финансами. Поэтому пусть Бог благословит дающих. Аминь. Это он не был, откуда ему взял $10, когда он отдали к директору Кига, чтобы умоляли его, чтобы он подождал на 6-й месяц за аренду. Мы не можем платить. Какой $50? Когда за аренду, где мы собрали, мы не могли платить. Короче, не об этом деле. К чему я это все? К чему я все это говорю? Я говорю, что не проблема, причина твоей несостоятельности. Не отсутствие чего-то. Не благоприятные обстоятельства, которые против тебя, причина твоей несостоятельности. Не обстоятельства виновата, а твоя реакция. Как ты воспринимаешь это? Допустим, когда Бог мне сказал начинать церковь, до того у меня была машина служебная, у меня было телевидение, и в то время я получил $200 в месяц в 93 году, когда я работал на телевидении. Это было тогда много, потому что тогда были купоны. Но когда Бог мне сказал начинать церковь, я ушел с телевидения. Пришло такое время, когда я уже не мог платить за квартиры. Я не сказал: я уеду в Америку, зарабатывать деньги сначала, а потом приеду. Я говорю: нет. Я знаю, что Божье благоволение есть на то, что я делаю. Бог сказал, что я это делал. Пока я еще не умер, значит, надежда есть, выход будет где-то. Пока что мне только приходится уйти с квартиры. Я не мог платить, я попрощался с квартирой, чтобы не было долгов. Я переехал в трехкомнатной квартире в общежитии. И я не мог платить за одну комнату в общежитии. Ничего. Я нашел друга, кто живет в общежитии, и говорю, что 3 человека в комнате. Я говорю: можно ли я еще... Надо найти ответ. Надо выход какой-то. То есть самое важное. Я просто вспоминаю эти времена. Ничего. Самое важное, это не проблема, а твоя реакция на эту проблему. Когда, допустим, говорили, этот директор говорит: ну что же вы делаете?
Вы проповедуете одно, что Бог благословляет, а сами не можете платить за аренду. Мне пришлось умолять, понимаете. То ждите. Но я знаю, что ждите. Но ждите. Но ждите. Но ждите. Но ждите. Допустим, проблема и неблагоприятные обстоятельства – это не проблема, не то, что ответственность за ваши неудачи, а то, как вы воспринимаете эту проблему. Допустим, вы помните, когда у нас были эти все проблемы? СБУ, прокуратура, Комитет по делам религии, МИД, МВД, все были против. Не запретили проповедовать. До сих пор мне еще не дали право проповедовать. А я проповедую до сих пор. Пока я еще не умер, значит выход есть. Пока я умру, значит прежде чем сдаться. Но пока я еще живу, я еще дышу, я буду делать то, что Бог мне говорит делать. Я нахожу выход и пути делать. Но делайте, что хотите, пускай проблема, я нахожу выход отсюда. Потому что придется нам с вами принять решение, кому нам слушаться, обстоятельствам противным или то порушение Божье, которое Он дал нам. Поэтому поймите меня, для Бога, слушайте меня внимательно, для Бога, то, что ты имеешь на сегодняшний день, хоть ничего не имеешь, достаточно. Если ты принял порушение, если ты принял призвание, то это обозначает, что то, что у тебя есть на сегодняшний день, достаточно, чтобы стать тем, кем Он тебя призвал быть. Что? Потому что Он знает, что ничего не рождается большим и великим. Все великое начинается с малого. Поэтому ты тоже должен начинаться с малого. Ты должен начинать с малого. Если Бог тебя призвал быть кем-то и стать кем-то или что-то делать для Него, это обозначает, что Бог знает, что тебе хватит силу, чтобы это делать. Допустим, в январе этого года я молился, и ко мне пришло такое от Бога, что я хочу, чтобы ты показал миру то, что я делал на Украине. Это значит, начни телевизионные передачи на Африку, на Америку. Я даже здесь, в Киеве, не могу платить за телевизионную передачу, которая стоит здесь, в Киеве, $1000 показ. Когда там в Америке стоит $5000 показ. Как я заплачу? Я говорю, слышу, Господь. И я хочу вам сказать, что в этом году, с Божьей милости, если мы будем молиться хорошо, даже без если, я знаю, мы начнем выходить в Америку. Без денег. Бесплатно. Потому что я вижу проблему, но я все равно начал стучать. Выход есть где-то, если ты будешь послушен Ему. Ты начни делать то, что Он тебе сказал делать. Ты увидишь, что Его помощь уже идет к тебе. Но если ты не сделаешь первый шаг, ты не можешь идти навстречу Его посланную помощь. Поэтому твой шаг веры – это шаг, который идет и ведет тебя навстречу с Его уготовленной помощи. Итак, проблема – это не то, какое обстоятельство, какая проблема возникла.
Банкротство. Банкротство – это плохо. Но если твое отношение на твое банкротство будет негативное, ты упадешь в депрессию. И это проблема, это банкротство похоронит тебя там. Потому что ты говоришь, я несчастный такой, и уже не хочешь ничего делать. Уже опускаешь руку. И был такой. Где он сейчас, не знаем, гуляет. Потому что два минуса не может стать плюс. Но правильная реакция на любую проблему – это проблема. Это минус. Вот. Вертикальная такая тире. Горизонтальная, вернее, тире. Это есть минус. Минус большой трагедия пришла в твою жизнь. Твоя реакция может быть тоже отрицательная, ужасно, плохо. Тоже минус. Или твоя реакция может быть так, как написано в Библии. Иаков, 1 глава, 1, 2, 3 стихи. Чтобы воспринимать все с благодарностью Богу. Великой радостью принимайте, когда впадаете даже в испытания и искушения, и в трудности. Даже тогда с радостью, благодарностью принимайте. И тогда, благодаря вашей правильной реакции, ваш минус получает еще один знак или значок. Вертикальный знак. То есть крест получается. Вы своей реакции правильной ставьте еще один линейку на вертикальной линии, которая была раньше. На горизонтальной, которая была, вы ставьте вертикальную. И становится что? Плюс. Правильная реакция – это то, что превращает негативные обстоятельства в позитивную, отрицательные обстоятельства положительные. Так что смотрите, наблюдайте за своей реакцией. Пишите так. С любой ситуации наблюдайте за своей реакцией. Допустим, когда все говорили мне, когда у нас была эта проблема, все писали в газете, все что-то делали. Вы можете себе представить, что были люди, которые уходили из нашей церкви? Потому что они говорили, наш пастор что-то не так делает. Наверное, пастор что-то не так делает. Или грешит, или церковь не туда идет, или что-то так не то. Они уходили в другую церковь. Потому что реакция. Повсюду все приходили ко мне и говорили, что, вы же понимаете, вы же не единственная такая церковь в городе. Почему на вас все эти грязь-то? Это значит, не бывает же дыма без огня. Что-то, наверное, где-то все-таки есть. Что-то есть. Это Бог есть там. Там, где Бога нету, дьявол не переживает. Ему нечего бояться. Второй пункт, что мешает осуществлению призвания. Отсутствие, как вам лучше это сказать? Вернее, не отсутствие. Я по-другому скажу. Что мешает людям осуществлять свое призвание. Второе, это боязнь рисковать. Можно так сказать, да? Рискнуть или рисковать? Риска, боязнь риска. Они не хотят рисковать. Рискнуть или как? Да, не хотят рискнуть. Мы любим комфортабельную зону, комфорт, чтобы все шло по предугаданному сценарию. Так как, чтобы без тревоги, без проблем, мы не хотим делать шаг веры. Но мы же с вами уже верующие. Вера всегда требует определенного риска.
Это шаг веры. Метаверующие. Вера – это шаг в неизвестность. Потому что вера – это уверенность невидимую. Ты не видишь, все равно ты видишь, ты знаешь, что будет. Допустим, я знаю, что эта церковь дорастет до 5 миллионов человек в Киеве, как минимум. Не в Киеве, на Украине. Вы думаете, карикатурист или как это? Карикатурист или... Он рисует себе фантазию. Карикатура. Это не карикатура. Это для вас карикатуры, но вера видит невидимое. И упражняется по невидимому. Поэтому рискует, потому что он знает, что что-то там есть. Будет. Потому что Бог сказал. Вот. Но, когда риск поддерживается верою Бога и подкреплено Словом Божьим, тогда риск уже не риск, а вера в действие. Вера в действие. Иногда я люблю говорить, что чтобы дошло до нас, я говорю, порой нам с вами нужно научиться наглеть в духе. Наглеть в духе. То есть идти на пролом. Любой ценой. Ша! Пускай будет, что будет. Умру. Это дух Ионафана. Каждый человек, кто когда-то был успешным в жизни, рисковал. Или рисковал. Все. Потому что, чтобы вложить деньги в бизнес, допустим, это риск. 100% гарантия только Бог может дать. Чтобы делать какие-то ответственные решения в жизни, это риск. 100% гарантия только Бог может дать. Но потому что мы с Богом, у нас риск почти что нет. Потому что мы еще слушаем голос Божий. И мы водимым Духом Божьим, мы еще имеем под собой страховку в лице Бога. А люди в миру, даже которые неверующие, они рискуют. И они у них что-то получается. Тем более мы, которые имеем, кроме самого риска, просто мы еще имеем Бога, который подстрахует нас. Даже если мы ошибаемся, Бог все равно, написано, праведник 7 раз упадет, 7 упадет, но и встанет. Даже если ты упал, даже если ты ошибался, и нету, это... Многие из нас только боимся ошибки. Боимся промахнуться. Но слушайте, друзья, ошибаться или неудача – это временное явление. Напишите это большими буквами. Любая неудача – это временное явление. Потому что мир и время двигаются. Бог создал весь мир, планета Земля, чтобы двигалась. Кто из вас знает, что Земля двигается, мир двигается? Вы знаете, да? И по этому духовному закону, потому что мир, Земля двигается, все обязано меняться. Все обстоятельства, через которые ты проходишь сегодня, изменятся завтра. Все, которое выглядит ужасно для тебя сегодня, это пока сегодня плохо. Если ты сбросишь руку вверх и скажешь, ну плохо, нужно куда-то, это потому что ты забыл, что еще будет завтра. Все меняется, потому что все видимое временное. Это 2 Коринфянам, 4 глава, 18 стих. Все видимое временное. Поэтому мы есть люди верующие, мы живем потому, что изменится, потому, что невидимое, потому, что еще будет. Мы верующие, ибо вера есть уверенность, не то, что мы видим, нет, то, что мы не видим. Я знаю, что у меня будут миллионы, я их не вижу сейчас, но я живу, поэтому это моя уверенность. Я уверен в невидимом, поэтому я работаю сегодня. Поэтому я тружусь сегодня, поэтому я рискую сегодня. Я верующий, я верю в невидимое. То, что Бог говорил обо мне, исполнится.
все, что Бог обещал мне, Он сделает. Он Бог, кому все возможно. Если Он сказал, что я могу, я смогу. Если Он сказал, что я стану ими. Небо и земля пройдет, но слово Его не пройдет неисполненное. Я буду тем, кем Он обещал мне быть. Во имя Иисуса. Поэтому не расстраивайтесь от того, что что-то не так выглядит, как хотелось бы вам в данный момент, на сегодняшний день. Знаете, что в конце концов все изменится. Запомните это. И поэтому мы живем по вере. Что такое вера? Вера, уверенность, невидимом. Вера. Потому что мы знаем, что за невидимым отвечает Бог. Потому что сам Бог невидимый. Если Он невидимый, я верю в Него. Значит, все невидимое, в которое я верю, оно в руках Бога. За это я доверяю Ему, что Он берет ответственность. Вера невидимым разрушает страх перед неизвестностью. Вера невидимая разрушает страх перед неизвестностью. Допустим, если бы мне сказали, у меня рак сегодня, или болезнь какая-то сегодня, это есть видимое, то, что врачи сказали. Потому что они выяснили, раз сказали, что есть, значит есть. Я не отрицал, что нет. Но я говорю, слава Богу, что вы мне дали диагноз. Но я-то знаю, что я верующий. А как верующие видят, они живут не по тому, что есть видимое. Потому что все видимое для верующих, оно временное. Значит, это опухоль временная. Значит, если оно уже видимое, что? Значит, оно уйдет. Если оно уже есть там, один закон, все видимое временное. Ты бедный сегодня, если ты верующий, и ты веришь в невидимом, значит, ты веришь в невидимое богатство, значит, мое богатство придет. Если это пока бедность видно, значит, оно изменится. Если ты богатый сегодня, и ты зарабатываешь 10 миллионов в месяц, значит, это временное. Доверься Господу, начинай видеть невидимое 100 миллионов в месяц. Ами году или месяц. И это будет. Мы живем не по тому, то, что мы видим, а по тому, то, что мы верим, невидимое, которое мы верим. А то, что пока видно нам, мы знаем, что закон будет говорить, все видимое временное. Поэтому я меняю временное своей верой в невидимое. Вера уничтожает, вера в невидимом уничтожает страх перед риском. Поэтому многие из вас, вы уже получили направление вашего призвания, вы уже знаете свой товар для мира, вы думаете, с чего мне начать? Начните рисовать себе, поэтому я говорил вчера о планах. Нарисуйте себе все планы, как вы хотите достичь этой цели. Когда вы уже, это то, что мы прошли вчера, вы уже, это все уже есть в картинах, вы это воображаете. Просто шагни, без денег, без копейки, начните идти и делать. Ну, даже зарегистрировать фирму нету денег. Начните собирать документы. Начни делить это с друзьями, с людьми. Начни рассказывать людям, начни провозглашать то, что ты хочешь делать. Послушайте сюда. На всякое видение, задача или цель, которую Бог дал тебе, Он приготовил кого-то, кто должен тебе помочь осуществлять это. Вы не поняли меня? На каждое видение, на каждое задача, на каждое призвание, которое Господь тебе дает делать, Он где-то приготовил кого-то, кто имеет, и кто должен снабжать, кто имеет средства, кто имеет связи, кто имеет деньги, кто имеет тому, что вы осуществлять этого. Что нужно делать? Знать, к чему ты призван. Планировать это, написать это,
начинать действовать даже без ничего. Провозглашай, рассказывай людям. То, что ты написал, разделяй с людьми. Пускай люди увидят это. Поделись с ними. Рассказывай это. Рассказывай, предлагай себя людям. Помните второй день? Люди. Это все, что касается, то это есть Божье средство возвещения для любого человека. Люди. Есть люди, которые нуждаются в том призвании, которое тебе Бог дал. Поэтому мы всегда должны идти за людьми. Мы всегда должны гоняться за людьми. Мы должны гоняться за людьми, которым мы должны служить. Кому мы должны помочь. Вот почему все люди ищут зрителей. Ищут, людей, политики ищут, которые будут голосовать, как электораты, избиратели и так далее. То есть все ищут людей. Люди — это Божьи идеи для возвещения. Это Божье, это способ возвещения. 3 вида людей. Мы прошли это с вами. Поэтому у кого-то это есть люди, которые знают, кто ты есть, твой дар или твое призвание, которые ты ничем уже не удивишь их. Они уже есть у тебя, не надо искать их. Но вторая группа людей, что ты должен делать с ними, это тем, кому ты должен служить. Допустим, если Бог тебя призвал служить тем, которые в депрессии, начни искать их. Начни заявлять, искать, где есть люди, которые в депрессии. И начни говорить, что я могу помочь вам. Начни предлагать твое усилие людям. Что такое работа? Работа — это не работа, чтобы мы зарабатывали деньги и получили зарплату. Работа — это Божий придуманный способ нам предлагать свои услуги другим людям. Это мой способ оказать любовь, любить ближнего. Это мой способ сделать что-то для другого. Если я произвожу костюм, это мой способ предлагать то, что людям нужно им. Поэтому я говорю людям, что ваша проблема, я есть ответ на них. Я есть ваше решение. То, что вы ищете, оно есть у меня. Я хочу вам помочь. У меня нету денег, но я предлагаю свой дар, свое призвание, свои дарования людям. Я иду навстречу, я заявляю им, что я могу дать им, что они нуждаются. Вот наше отношение, второе отношение к людям. Третье отношение к людям. После того, как я предлагаю, я знаю, что я могу предлагать людям. Я знаю, что я могу дать людям. Я это заявляю, я привлекаю людей. Я должен тоже идти к третьей группе людей. Тем людям, которые имеют, в чем я нуждаюсь. Люди, которые имеют то, что мне нужно, чтобы исполнить. Средства для исполнения моего призвания. Допустим, я служу вам, потому что я есть ответ, я имею Иисуса. Я хочу вам дать его. После того, как я вам дал, вы уже покаялись, потом я вам говорю, друзья, нам надо спасать еще больше людей. И нам надо проповедовать по телевизору. Нам надо помочь как можно больше людей. Я прошу вас, у кого из вас есть деньги, давайте соберем деньги. Кому-то Бог проговорит из всех, которые сидит. Если не сегодня, завтра. Если не завтра, послезавтра. Если не сейчас, кому-то когда-нибудь. И кто-то, у кого-то есть то, в чем ты нуждаешься. Ты должен сказать, чтобы он знал. Ты должен начинать что-то делать, чтобы он видел. Тогда это работает. Вот как оно работает. Вы слушаете меня, да? Вообще-то, если вы пропустили все проповеди на этой неделе, вам надо брать кассеты. Потому что слишком ценные вещи вы пропустили. Риск, вы должны быть готовы рисковать, если вы хотите быть успешным в жизни. Это согласно 2 Тимофею 1. 2 послание Тимофею, 1 глава 6-7 стихи. Бог не дал нам духа страха, так чтобы нам нечего бояться. Но Он дал нам духа целомудрия, любви и силы. Веру мы побеждаем неизвестность. 3 пункт. Причина, почему люди не состоятся в жизни. Первое какое? Забили. Какое? Наша негативная реакция на происходящее с нами. Второе? Боязнь рисковать.
Трета причина, почему люди часто терпят поражение, это недостаток подготовки к своему призванию. Допустим, вы только что обнаружили, что оказывается, что вы призваны служить беспризорным детям. И вы брали, Бог мне открыл, я должен служить беспризорным детям. И пошли начали общаться с людьми на улице. Вы просто потерпите крах. Вас побьют, вас ограбят и вас выбросят. Почему? Вы не подготовились. После того, как вам известно, вам открыто то, к чему вы призваны, вы должны сидеть спокойно или работать, но работать над тем больше всего, чтобы подготовить себя к этому служению. Допустим, если беспризорному служению ты призван, ты должен изучать все, что можно изучать, считать все, что можно считать, о том, как работать с беспризорными детьми. Кроме этого, нужно считать все законодательства, постановления и все, что имеет отношение к этой теме. И, конечно же, считать и выяснить все, что ты можешь выяснить в Слове Божьем, Боге, в Библии. Что Библия говорит о твоем призвании. Знать максимально, тогда у тебя будет познание, чтобы шагнуть. Знание – это свет. Если у человека нет знания, достаточно в области его призвания, это то же самое, что он ходит с закрытыми глазами. И он яма стоит. Бог, я думал, что ты послал меня. У меня голова набита шишка. Вот у меня разбитая голова. Почему дьявол меня? Ты не подготовишь. Мало что Бог тебя призвал. Чего ты не подготовишь? Надо адекватно подготавливаться к тому, к чему Бог тебя призвал. Дьявол издевается над людьми, которые без подготовки хотят исполнить волю Божию. Дьявол что делает с ними? Издевается над ними. Посмотрите, пожалуйста, Притчи, 19 глава, 2 стих. Притчи. Поэтому я так благодарен нашей сестре, которая сегодня говорила стихи или слово. Но вообще-то я так рад за нее. Когда она говорила это, она не представляет, что она делала. Такое помазание зашло на меня, потому что она говорила практически, о чем я буду проповедовать. Пророчески она говорила это. Поэтому, может быть, некоторые из вас пишите стихи, и вы сидите в зале. Используйте. Бог может вас использовать, чтобы вдохновлять не только людей, но и самого проповедника. Потому что дух один и тот же. Притчи 19:2. Нехорошо душе без знания. Без чего? Нехорошо душе без знания. И торопливыми ногами оступиться. Вроде бы ты хочешь поторопиться, побыстрее дойти. Бежишь вперед. Нету времени, чтобы подготовиться. Написано, такие, которые торопятся без знания, в конечном итоге, что сделают? Оступятся. И люди, которые ты вроде бы обогнал, потом пройдут мимо, а ты что ж, лежу. Что с тобой? Упал. Нехорошо душе без знания. А торопливые ногами без знания. Одна у него судьба только — оступление. Допустим, давайте возьмем жизнь Иисуса. Это для меня большой урок в этом направлении. Иисус. Интересно. Он знал, что его служение на земле всего лишь на 3,5 года.
А подготавливался 30 лет. Тем дольше подготовка, тем качественная работа. А некоторые из вас, вы даже не знаете, как различить правую руку от левой. Вы уже хотите дом построить. Нехорошо душе без знания. Следующее, дорогие. Вот почему знание важно для всех. Вот почему мы ходим в церковь. Мы хотим знать побольше. Конечно, речь не идет о том, что пока у тебя не хватает знаний, значит, сиди дома бездельничаешь. Нет, Иисус 30 лет не бездельничал. Он работал. Он не только учился, но и работал. Зарабатывал деньги на семью. И на его будущее служение тоже. Учился. Следующая причина для поражения в жизни. Причина для несостоятельности людей в жизни. Это у нас 4, да? Однако, я думаю, самая большая причина для поражения в жизни и неудачи — это то, что мы здесь наблюдали вчера на сцене, когда я вызвал людей. И вам надо это победить. Поэтому я думал, как это конструировать, чтобы не обидеть людей. Я не хочу вас обидеть, но это проблема. Я должен вам сказать, что у вас проблема, чтобы вы могли знать, как вам решать эту проблему. Те, которые я вызвал вчера. И не только они, между прочим. Это в основном проблема бывшего Советского Союза. Потому что раньше государство дало квартиру, и мы пишем очередь. Я ищу квартиру, и люди думали, что это нормально. Правильно, да? Все думают, это. Но ни в одной стране мира это не нормально. Ты должен сам работать себе на квартиру. Так что люди, в менталитете людей вообще по всему миру, все это залажено, чтобы ты должен состояться сам своими руками. Аминь. Мне не дали квартиру. Государство плохое. Мы хотим голосовать, и мы спрашиваем, будете ли вы оплачивать обучение моих детей в школе? Бесплатное образование будет. Друзья, не полагайтесь на этого больше. Начните созидать свою жизнь. Что я хочу сказать? Смотрите сюда. Самая большая причина несостоятельности в жизни, особенно у нас, в этом обществе, это, слушайте внимательно, помоги мне конструировать это, Господь. Это нежелание самому взять свою судьбу в руках. Как это сказать? Нормально, нет? То есть, люди часто говорят, ну, я такой есть, что мне делать. Бездействие. Они не желают менять что-то в себе. Они согласны с тем, как они есть. Они хотят, чтобы течь по течению, плыть по течению. Они хотят, чтобы все было легко. Они хотят, чтобы вещи сами собой происходили автоматом. Нежелание взять свою судьбу в руках. Нежелание поломать что-то в себе, если надо будет. Она говорит, у меня такой характер. Вообще-то, Наташа Потапаева может такое быть, но я не такая. Ну, София, это разные люди, они могут достигать что-то в жизни. А у меня вообще-то другой характер чуть-чуть. Алина Степановна, вот она же такая женщина. А я чуть-чуть другая.
Yeronde ai tafsir. Ni jelane sias o yusudbu ruka. Jeśli nada rabuta 20 czasów, ja budu rabuta 20 czasów. Jeśli nada rabuta 20 bez no wychadny, ja budu rabuta bez wychadny. Jeśli ja nada beja tuda suda, ja budu beja tuda suda. Brać swoją ruku, swoją sudbu w ruka. Ja budu uspешny, ja budu barosa za swoją жизнь, ja budu srażаться za uspech, ja budu srażаться za swoją budusze, za zbudę swoich dzieci. Ja zostajuсь, любой ценой. Нежелание этого делать. Нежелание, жизнь это борьба. Нежелание конфронтировать. Встретить несогласу со своими недостатками, со своими несовершенными характерами. Это то, что есть причина для массы поражений в жизни. Ведь у всех людях есть призвание. Бог заложен во всех, у всех семя величия. Мы призваны быть великими. Я сегодня был в больнице. Потрясающее зрелище там. У моей жены. Потрясающе. Я еще никогда себя так не чувствовал. Когда у вас рождается девушка, я не знаю, как вы, но я не знаю, что со мной произошло. Вот. Я не хотел специально вспоминать об этом сегодня. Потому что я не хотел уйти в сторону от тебя. Но вы увидите ее в воскресенье, мы приедем в церковь. И я надеюсь, я думаю, если Бог позволит, если врачи, наверное, или кто-то, я планирую, по крайней мере, может быть, в воскресенье, посмотрим. Маленький ребенок. Маленький. Сколько там? 51 рост? Да? 51 рост и вес 3,56. 3,600. Да. Это нормально, да. Это нормально. 3,651. Но послушай, что я говорю. Это очень маленький. Я держал. Моя жена спрашивает, почему ты так долго рассматриваешь и держишь? Почему? Она смотрит на меня, мы общались, и я не мог. Я просто сижу и смотрю. Я забил окружающих. Я размышляю о жизни, о Боге, о Его мудрости, о том, как я могу быть в облике женщины, девушки. Это я там был. Частинка меня, это девушка. Это изменило мое отношение к женщинам сейчас. Это я. Я смотрю, это я. Это я. Она вышла с меня. Но я мужчина. Как это может быть? Значит, каждый из нас носит, каждая девушка носит в себе мужчина. И каждый мужчина носит в себе девушку. Мы есть одно и то же самое. Я не лучше никого. Это я. Это мое тело. Как я отношусь к себе, как я делаю себе, так я должен делать. Это я. Она всегда была во мне. Только сейчас я ее увидел. Что-то подобное, you know. И я смотрю. И это такое размышление. И Бог говорит, она только тоже на меня смотрит. А потом очнулась сама. И она ждала, что я закончу. Мы будем общаться. А я не заканчивал. Для нее это было интересно. Что ты там? Я думал, что ребенок, жизнь, я думаю, маленький, 51 рост, маленький, 3,600 вес, маленький. Однако, я думаю, маленький, но на самом деле,
мы не пренебрегаем. Потому что в этой маленькой кружечке женщина, которой много детей внутри нее. Маленькая девушка. Семья. А потом оттуда у них будет еще много своих детей. И у нее еще призвание. Через нее многие спасутся. Через маленькие. Но однажды будет большая. Однажды будет иметь своих детей. Однажды станет бабушкой. Однажды у нее будет много внуков. Правнуков. Маленькие это. Семья. То, что мы видим, это семья. Плод. В ней находится семья. Так и с каждым из нас. Семья величия в нас для размножения. Если мы не получаемся в жизни, если у нас не получается в жизни, если мы не осуществляемся в жизни, это не потому, что Бог не вложил в нас семя величия. Это потому, что мы перестали двигаться вперед, развиваться и ходить по концепту Бога, по плану, по программу, по видению, по учениям Бога в своей жизни. Мы все можем стать, как это мой ребенок маленький, который станет женщиной, а потом станет мамой, а потом станет бабушкой. То есть мы все таким же образом имеем какое-то семя, которое должно делать нам великим. Я бедный сегодня, но у меня есть семя величия, что должна делать великим, успешным в жизни, талант, способности, какие-то заложенные дары, какие-то заложенные призвания. Что-то есть в нас, как маленькие вытасовые, которые должны развиваться. Мы должны развивать их, мы должны двигаться с Богом, мы должны учиться, познавать себя, раскрывать себя, посеять себя, искать себя. Но Боге, расширяться в Боге. И этим самым мы становимся великими и быть такими, как мы призваны быть. Но если этот ребенок мой откажется кушать, откажется развиваться, она умрет маленькой. То же с нами. У нас есть семья величия. Нам надо поливать, нам надо ощущать, нам надо меняться, нам надо работать над собой, нам надо стремиться вперед к росту, к жизни. Вот самая большая проблема неудачи, причина неудачи в жизни. Нету стремления конфронтировать, брать судьбу на себе, бороться за жизнь, менять себя, улучшать себя, но стремиться брать свою судьбу и двигаться верою с ней вперед. Вы можете это все делать, вы созданы быть таковыми. Вот почему у нас Ветхий Завет. Божий народ, Израиль, прочие народы. Это как неверующие люди. Это прообраз для нас. Масса проблем, через которые должен был пройти Божий народ. Израиль должен пройти через эти все народы, через эти все страны. Поэтому они должны истреблять, они должны воевать, чтобы они могли состояться как народ, чтобы они могли, Бог не случайно поместил это все в Библии, чтобы быть уроком для нас. Когда мы читаем, как война в Библии, мы не должны говорить: более кровожадная книга в жизни я не читал. Вы не поняли? Вы ничего не поняли, значит. Бог позволил Израилю сражаться с народами, быть посреди мятежных народов, чтобы научить руке Израиля воевать в войне, чтобы она могла стать крепкой. Потому что если ребенок не будет упражняться, двигаться, бегать, работать, подниматься, просто лежит, она станет инвалидой. Мускулы не могут развиваться. Точно таким же образом, ваши проблемы, которые у вас есть в жизни, они хорошие почвы от Бога, чтобы ваши мускулы духовные развивались.
Чтобы вы стали тем, кем вы призваны быть. Чтобы вы состоялись как человек. Эти все проблемы, обстоятельства, неудачи и так далее, они предусмотрены Богом, чтобы усовершенствовать вас, чтобы осечь ненужное от вас, чтобы очистить вас, чтобы научить вас жизнь и видеть правильно, и состояться здоровым, и крепким ребенком, который потом будет править своей судьбой. Нежелание. Конфронтировать жизнь, как оно есть. Встретиться жизнь, смотреть жизнь, рука, как оно есть, приводит к неудаче в жизни. Давайте одно место писания просто прочтем, и я перейду к заключению. Иисус Навин, 1 глава, 7 и 8 стихи. Здесь Бог дает Иисусу Навину призвание. О, великое призвание. Слушайте меня сюда. Я скажу что-то сейчас внимательно. Слушайте, очень важно. Слушайте внимательно. Очень важно. Тем выше твое призвание в Боге и в жизни, тем больше сопротивление и проблем, и трудностей, которым ты столкнешься. Тем больше призвание, тем больше позиций. Заметьте это. То же самое было с Иисусом Навином. Бог знает, что у него будет великое призвание в жизни. И поэтому знает также, что много будет оппозиции. И Бог, что Бог говорит ему, это то, что Он говорит вам также сегодня. 7 стих. Только будь тверд. И очень мужественен. Это значит брать свою судьбу в руках. Будь тверд. Только будь тверд. Это значит, когда ты встречаешься с чиновниками, которые говорят, что у тебя ничего не получится, мы тебя разогнем, мы тебя уберем отсюда, ты ничего не сделаешь, ничего. Вы скажете, Бог не сказал, будь тверд и мужественен. Хорошо, вы сказали, у меня не получится, да? Что? Не получится? Вы отказываете мне? Отказываем. Уходите. Слушайте. Вы слушаете меня, да? Отказ. Вы можете писать. Отказ не обозначает поражение. Отказ не обозначает поражение. Или, неудача. No. Лучше вот это слово. Попытки, неудачные попытки, или неудачная попытка, вот так лучше. Неудачная попытка не обозначает поражение. Это только обозначает, нужно пробовать еще раз. Вы не поняли? Это просто обозначает, начните с самого начала. Пробуй еще раз. Это обозначает, давайте еще раз. Потому что попытка не пытка. Или как называется? Это мы так говорим. Попытка не... Дайте Богу аплодисменты. Вот почему Бог говорит Иисусу Навину, будь тверд и очень мужественен. И тщательно храни и исполняй закон, слово, который завещал тебе Моисей, раб мой. Не уклоняйся от него ни направо, ни налево, дабы поступать благоразумно во всех предприятиях твоих. Слово дает нам поступать благоразумно. Слово Божье дает нам мудрость.
да не отходит сия книга закона от уст твоих, но научайся в ней день и ночь. Все время учите слово, дабы в точности исполнять все, что в ней написано. Тогда ты будешь успешен во всех путях твоих и будешь поступать благоразумно. Но будь тверд и мужественный. Зачем нам надо быть твердым и мужественными? Очень просто. Потому что будет много возможностей для нас испытывать неудачи. Но неудача — это временное явление. Ничего, я тверд, я мужественный. Попытка все равно не пытка. Это просто мне говорится о том, что надо еще раз пробовать. Как его зовут? Человек, который лампу изобразил. Эдисон. Эдисон, он 999 раз пробовал лампу. У него не получилось. Он был верующим человеком. И у него спросили, но на 1000 раз получилось. И у него спросили, почему так долго у вас не получилось? Почему вы так долго потерпели неудачи? Он говорит, кто вам сказал? Я никогда не потерпел ни одну неудачу. Он говорит, почему? Вы же сами говорите, что вы пробовали 999 раз. Да. Потому что все это 999 раз. Это просто личная возможность показать мне, что я не так делал. Что мне улучшить. Это не удача. Не просто показывает, как не надо делать. Как не нужно делать. Последний на сегодня. А потом завтра мы продолжим эту тему. Последний сегодня. Это согласно Исайя 43, 18-21 стихи. Исайя 43, 18, 19, 20 стихи. Давайте напишем так. Всякая моя неудача дает мне еще один шанс отличиться. Как можно так сказать? Это всего лишь еще один шанс отличиться. Всякая моя неудача всего лишь еще один шанс. Одна возможность еще отличиться. Вы поняли, Это понятно? Поэтому следующий пункт, который мы сегодня закругляем это дело, согласно Исайя 43, 18 по 21 стихи, нам нельзя с вами жалеть о прошлом. Не сожалейте, или как? Не переживайте, не сожалейте, не живите прошлое. Не живите прошлое. Даже если это удачное прошлое, или неудачное прошлое, благодарите Господа за прошлое. Единственное отношение наше с прошлым, это должно быть одно отношение. Какое? Благодарность. Я благодарю Тебя, Господь, за все, что было. Плохое, хорошее, я благодарю Тебя за все. Но я забываю все прошлое. Я отхожу, оставляю заднее и простираюсь вперед. Потому что я знаю, что Бог хочет намного большего делать сегодня и завтра. Поймите, послушайте что-то. На самом деле, никто из нас не может больше влиять на свое прошлое. Мы можем влиять только на сегодняшний день и созидать завтра.
Так что, вспоминая, каким я был грешником, раньше, какой у меня была неудачная жизнь, мама бросила, папа била, мама бросила, папа бил. Это ерунда. Это уже ничего не изменит. Каким я был успешным вчера, 10 лет тому назад, каким я был крутым. Ну что, а сегодня? Самое главное сегодня и завтра. Так что, давайте читаем, это Исайя 43. Вот, 18 стиха. Но вы не вспоминайте прежнего, и о древнем не помышляйте. Вот, я делаю новое. Разве это не класс? Я думаю, это шутка. Он делает новое. Вот об этом стоит восхищаться. Он делает новое. Об этом стоит думать, размышлять. Он делает новое. Об этом стоит радоваться. А то, что он делал вчера, мы только благодарим Бога за них. За вчерашний день. Мы только что делаем? Благодарим. Потому что он говорит, вот я делаю новое, нене оно явится. Нене оно явится. Давайте мы скажем, нене оно явится. Бог хочет делать новое в моей жизни. И я знаю, что вот-вот оно явится. У меня будущее прекрасно. И нене оно явится. И пишется дальше. Неужели вы и этого не хотите знать? Видите, Бог хочет, чтобы мы изучали. И чтобы мы углублялись в том, что Он хочет для нас. В Его планах для нас. Чтобы мы работали на наше завтра. Желаю, у кого груд, правый груд опухол. Положите руку, Господь исцеляет вас сейчас. Боже мой, я не хочу молиться сейчас за людей, но я буду молиться, потому что когда я говорил это, кто-то говорил, а у меня левый груд, Боже мой, пастор. Но Бог слышит вас тоже, будьте исцелены во имя Иисуса. Давайте станем. Повторите, пожалуйста, за мной. Вернее, скажите мне, какие эти 5 пунктов, которые мы прошли сегодня? Почему поражение? Почему люди не осуществляют свое призвание? Какие 5 причин? Первое. Наша реакция на все неблагополучные обстоятельства, которые приходят на нас. Так? Не противные обстоятельства причина для нашей неудачи. А что? Наши негативные реакции. Если реакция будет положительной, то ситуация станет положительной. Второй. Боязнь рисковать. Боязнь риска. Боязнь рисковать. Вера требует что? Третий. Какая? Недостатка или недостаточно подготовки своему призванию. Так, следующее. Какой? Нежелание, неохотность взять свою судьбу в руки. И последнее. А? Какой? А? Не жалей о прошлом. Ну, спасибо. Я хочу помолиться за нас, друзья. Потому что есть некоторые из нас, у кого действительно эти обстоятельства противные сейчас. То есть какие-то обстоятельства, которые мешают вам
может быть, реализовывать себя. Может быть, есть атаки на вас. Может быть, есть что-то, что тянет вас назад. Может быть, есть некоторые из этих пунктов, которые мы прошли, которые просто вас тормозят. Поэтому у нас еще есть Бог, кому мы можем молиться, кто может прийти нам на помощь. Но к этому времени, до этого времени я хочу обратиться к тем, которые в зале первый раз в нашей церкви. Без покаяния, если вы не примете Иисуса в сердце и покаяться в своих грехах искренне, вообще-то ни о какой призвании речь не идет. Это первый шаг к вашему призванию, вашему успеху. Если вы первый раз здесь, может быть не первый раз, но вы приходили, но вы еще не приняли Иисуса в сердце, и вы еще не познали Бога так, как мы Его знаем сейчас. Я прошу вас, поднимите, пожалуйста, ваши руки. Потому что завтра будет последний день этой конференции, 7:30 вечера. Кто здесь первый раз хочет принять Иисуса, поднимите руки, я хочу, ради вас видеть, ради вас видеть, ради вас видеть, ради вас видеть. Руки в зале, я не вижу. Ради вас видеть, ради вас видеть. Ради вас видеть, друзья, ради вас видеть. Там сзади руки, я еще не вижу. Ради вас видеть. На балконе есть такие первый раз или хочет принять Иисуса. Так, я прошу всех, которые первый раз, которые хотят покаяться и принять Иисуса в сердце, пожалуйста, все возьмите свои вещи и проходите сюда, пока мы будем молиться. А остальные верующие, поднимите ваши руки, пожалуйста, в зале. Все, кто первый раз, пожалуйста, бегом сюда. Остальные верующие, давайте поднимем наши руки к Богу. И будем просить Ему, у Него, Господь, я верю, что я осуществлю свое призвание. Поговорите с Богом, я прошу вас. Каждый поговорите с Богом о своем призвании. Поговорите с Господом о своей жизни. Все, кто первый раз, бегом. Быстрее, пожалуйста, проходите, а? Остальные, поднимите ваши руки к Богу. Поговорите с Богом о своей жизни. Скажите Богу, Господь, я верю в Твое призвание. Я верю, что Ты меня призвал. Я верю, что я сделаю то, к чему Ты меня призвал. Я верю, что я состоюсь, Господь. Я состоюсь. Начните пророчество во свое будущее. И начните проклинать всякие обстоятельства, всякие препятствия, все, что мешает вам. Начните заявлять, что я верю, Господь, что это уйдет от меня. Я повелю, чтобы эта проблема прекратилась. Я повелю, чтобы эта ситуация ушла. Во имя Иисуса Христа. Молитесь, друзья, молитесь. Кто первый раз, пройдите. Мы молимся. Обратитесь к Господу от сердца. Простите, чтобы Он помог вам, чтобы Он разрешил все ваши проблемы, чтобы Он дал вам ответ, чтобы Он дал вам помощь, чтобы Он руководил вами, чтобы Он привел вас на то место, где лежит средство к осуществлению вашего призвания, чтобы Он привел вас на то место, где лежит ваша судьба, где лежит ваше сокровище, где лежит ваше чудо. Молитесь Господу, просите у Него, провозглашайте волю Божью на свою жизнь. Малама Хасая, Хилемо Хосия Ларамая. В зале молитесь Богу, положите одну руку на себя. Будем молиться, кто хочет действительно осуществить и состояться в жизни, осуществить свое призвание. Одну руку Богу, другую на себе. Завтра я закончу эту проповедь. 7:30. Не опоздайте, пожалуйста. 7:30. Позовите ваших друзей еще. И вы должны прийти и получить то, что Бог дает нам на это место. Это наш день. Это наш год. Это наш век. Мы обязательно поднимемся и осуществим то, к чему мы призваны. Во имя Иисуса Христа я разрушаю всякое дело дьявола, что препятствует любому из этих братьев и сестер осуществлять то, к чему они призваны. Я повелеваю всяким преградам
образца именем Иисуса. Я провозглашаю, чтобы силою Бога, силою Духа Святого, чтобы каждый дошел до вершины своей жизни и своего призвания во имя Иисуса Христа. Господь, пускай Твою мантию благодати упадет на нас. Дай нам уверенность и стремление быть тем, кем мы призваны быть. Мы просим, мы молимся во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: